Так, приобрел себе для работы вот такую штуковину. Называется преобразователь с 12 на 220 вольт. Через вот такой гелевый аккум на 150 ампер часов. Сегодня проэкспериментировал я уже, протестировал его на своем фене. Фен у меня больше всего потребляет. Он 2 промышленный фен. Вот. Сегодня я его протестировал. Все работает, все отлично. Я долго собирался с мыслью и выбором, что мне лучше приобрести. Либо экофло, либо вот такой преобразователь. И остановился я на вот таком выборе, потому что это проще, чем генератор. Генератор я сразу откинул, потому что с ним головняка много, много лишних движений, времени. Я это не люблю, это не для меня, мне надо все побыстрее решать. И, в общем, остановился я на преобразователе. Про Экофло я много чего мониторил. У моего товарища есть Экофло еще... Ну, он его уже давненько купил. Уже он у него не Экофло, а так кусок ненужной вещи. Потому что он его... Через полгода он у него перестал брать заряд он его отнес в ремонт, сказали, так он не ремонтируется, он отнес его какому-то там мега кулибину электрику, электрик сказал, там надо какие-то мосты перепаивать, там, в общем, шаманить надо, ну, тоже такое. В общем, вот так. И я остановился именно на преобразователе. Кстати, Евроспорт компания, я у них лично работал, знаю эту компанию, этой же компании у меня еще вот зарядное устройство импульсное автоматическое. Сейчас, кстати, заряжаю батарею гелевую. Очень, кстати, удобная вещь. И чем преимущество вот этой штуки от Экофло? Например, я вот работаю, у меня, например, разрядился аккум, я этот аккум снял, на другой аккум повесил. И дальше работаю. Экофло, если разрядился, то все. Как бы его уже можно просто выключить. И вот эта штука гораздо дешевле. В четыре раза дешевле, чем Экофло. Ну я думаю, даже надежней. А вот по поводу Экофло я много мониторил всего. Одни хвалят. У кого-то работает, у кого-то не работает, у кого-то работал и быстро сдох. У кого-то проработал год, у кого-то два. Кто-то говорит, уже три работает. Ну, в общем, лотерейка такая. Вот, поэтому это тоже может быть лотерейка. Я же не, не говорю, это все, все, что электроника, везде все лотерея. Но это проще и не так обидно, если с ним что-то случится. Это ты отвалил не 50, 60 или 80 тысяч за штуку, которая поломалась, например. Вот, поэтому мое решение было такое. Тем более этих людей я очень хорошо знаю. Они находятся у нас в Днепре. Все решается с ними просто, без всяких каких-то лишних вопросов. Как бы, ну, поэтому я вот такие штуки рекомендую. Вот, и зарядки их не тоже. Они проверенные годами. Вот зарядка их я уже пользуюсь, я ее приобрел еще в 2015 году или 2016. Вот, где-то вот так. Я заряжал из своей машины, сейчас я его притащил на работу. Ну, он давно уже на работе используется. Есть у меня еще их фирмы пускозарядное устройство, пусковое. Вот, ну, как бы я их фирмой очень доволен, потому что оно реально работает. Вот. С аккумуляторами сейчас проблемы. Ну, понятно, с чем это связано. Тяжело их найти. Я бы купил их несколько, но цены взлетели. И с наличием тоже как бы проблемки. Вот, я хотел другой фирмы, хотел получше, но получше сейчас в Украине вообще нету. Ну, может быть, летом они появятся, то будем смотреть уже.